Многие из вас слышали или читали страшилки, касающиеся ночных звонков и стуков во входные двери, но вряд ли кто-нибудь упоролся с их расследованием, как я. Случай со мной произошел в июле 2008 в год окончания школы, в золотую пору, когда сданы все экзамены, а в вузик практически зачислен. Тогда я с матерью жил в съемной однушке. В то время, собственно, как и сейчас, я ложился спать поздно. Теперь о сам же. Стоит отметить, что звонок у нас старый, но падал громкий, к тому же его можно было зажимать до бесконечности. Двери было две. Внешняя, стальная, из 90-х, и вторая, деревянная, толщиной в 10 сантиметров. Первые ночные звонки раздались в ночь с 22 на 23 июля. В районе половины третьего, как раз тогда я вымотался за день и лег пораньше. Примерно в час, мазер и того раньше, я проснулся, мать тоже. Прислушавшись в 4 уха, сначала прозвучало 4 коротких, неуверенных и тихих звонка. После непродолжительной паузы раздалась длинная в 5 секунд трель. Затем наступила тишина. К двери мы так и не подошли. Подумали, что кто-то с пьяну ошибся дверью. Я тогда подумал, что звонок и соседний разбудил, ибо стены тонкие. После первой атаки в течение 2 ночей ничего аномального не происходило. На третью ночь, с 25 на 26, снова ночная канонада на часах примерно четверть третьего. Ту ночь я проводил на кухне, смотрел кинцо, поэтому тихо подкрался к двери. Пока пробирался по темному коридору, услышал глухой стук в металлическую дверь, будто постукивали подушечками пальцев в ожидании открытия. Открывать необходимо долго. На деревянной двери был замок на 2 оборота и шпингалет. Глазка не было. Был на внешней двери. Я оперативно открыл деревянную дверь секунды за 3 и припал к глазку. Сделал отступление, чтобы пояснить, за подъездный коридор. Жили тогда в общаге, по 10 квартир на этаже. Коридор длинный, метров 10-12. Наша хата почти в конце коридора, в самом конце еще одна квартира находилась справа. Дверь третьей квартиры находилась напротив. Обе квартиры великолепно просматривались, за дверью никого не было. Пустота. Лампочка на 60 довольно хорошо освещала пространство коридора. Просматривались даже номера соседних квартир и надписи на стенах. Удивил факт, что ни во время открывания дверей, ни после я не услышал посторонних звуков, хотя акустика в коридоре превосходная. Часто сидел в коридоре за пекой, слышал звуки шагов, даже соседа в ботинках, не говоря о лязге дверей, ключей и замков. Подумал, что постучавший вышел из пределов видимости глазка, но застремался, снова не открыл дверь, подождал минут 5, затем закрыл деревянную дверь и вернулся на кухню. Следующая ночь я провел в коридоре, сидел почти у самой двери, предварительно открыв деревянную дверь и держа наготове грабли-тяпку, острую, с радиотопоринку. Продержался до половины 4, потом пошел спать. Дальнейшую ночь тоже бдел у двери. Примерно в 3 часа в дверь дробно постучали, быстро и громко, костяшками пальцев, даже показалось по-девичьи. Я мгновенно вперился в глазок и замер от разрыва шаблона, потому что по другую сторону двери не было ни души. С оружием в руках я выдохнул и открыл. Замок на железной можно было закрыть на задвижку, полсекунды и коридор как на ладони. В коридоре тишь да гладь. Ну как же так, на ёперный театр им раздолбаево. Тишина звенящая, слышен писк комара. Вышла мать. Я закрыл двери, посмотрел на нее. Она выглядела испуганно, ибо волосы у меня на голове косились. Ведь в холодном поту сердце будто сжалось, дыхание перехватило. Что было за дверью, неизвестно. Точно могу сказать, что не соседи, потому что двери у них тоже железные, и к тому же были заперты. Я проверил, закрыть их бесшумно невозможно. Беззвучно слиться по коридору тоже нереально. Через неделю подключил интернет, нашел много похожих историй. Во многих утверждалось, что я мог запустить в квартиру злого духа или смерть для кого-то из живущих в ней. Но я, мать, брат до сих пор живы. Даже выкупили квартиру, потом разменяли на другую. Но на следующие 3 года ничего страшного не случилось, и новые жильцы живут спокойно. С тех пор я не открываю дверь без «кто там».
и не открываю домофонную дверь. И вообще ударился в мистику. Какие мысли, аноны, были ли подобные эксцессы с вами?